Члены Общественной палаты Коми предложили составить реестр спортивных площадок в городах и поселениях республики, все бесхозные поставить на учет для последующей регистрации, ремонта и наведения порядка. Об этом говорили сегодня на площадке регионального штаба общественной поддержки. В результате мониторинга общественники обследовали 386 спортплощадок в каждом районе республики. В 4 муниципалитетах выявлены площадки, которые никем не обслуживаются. Эти объекты надо расположить на карте и выделить красным те, где следует провести ремонт. Если выделено зеленым, значит площадка в порядке. Когда вся карта станет зеленой, значит мы свою задачу выполнили. В каждом населенном пункте есть место, где можно заниматься, и оно должно привлекать как отдельную молодежь, так и целые семьи, отметил зампредседателя Общественной палаты Коми Геннадий Левицкий. Важнейшим национальным проектом страны является национальный проект «Демография». Его составной частью является федеральный проект «Спорт. Норма жизни». Это тысячи новых спортивных объектов, физкультурно-оздоровительные комплексы, небольшие спортивные площадки, доступные для семей, для молодежи, для людей всех возрастов. Этот национальный проект и этот проект по развитию спорта обязательно будет продолжен в нашей стране. Он показал свою эффективность и необходимость. Жители нашей республики в полную меру могли ощутить его преимущества, и он будет реализован также в нашей республике. В регионе работают сотни секций по разным видам спорта. Самые популярные, как и прежде, футбол, лыжные гонки и бокс. Активно развиваются новые и даже эксклюзивные для Коми виды спорта, например, регби или флорбол. Увеличивается количество желающих записаться в спортивные школы. Ну и те условия, которые создаются в республике, наличие спортивных площадок открытого типа, доступ на спортивные объекты, как раз создают те условия для того, чтобы жители республики активно занимались спортом. Проект «Земский тренер» от Федерации бокса – яркий пример того, как можно быстро и без особых финансовых вложений привлечь к занятиям физкультурой и спортом сотни детей и взрослых. Открытые тренировки в Кировском парке Сыктывкара под руководством лучших тренеров пользуются огромной популярностью у горожан. Опыт в столице Коми постепенно внедряют и в других городах и районах республики. Не все могут записаться, не у всех есть допуски по здоровью, а на открытой тренировке, на свежем воздухе приходят семьи, приходят дети, пожилые люди. ОФП с элементами бокса очень хорошо развивает координацию. Есть примеры, когда люди с заболеваниями опорно-двигательного аппарата после систематических тренировок поправляли свое здоровье. Поддержка адаптивного спорта – это еще одно направление в деятельности Федерации бокса Коми. Важно учитывать интересы и потребности каждого ребенка. При этом физкультура и спорт должны стать по-настоящему семейным увлечением. Пришли к выводу участники встречи в штабе общественной поддержки. И отличная возможность провести время в кругу семьи и при этом с пользой для духа и тела представится уже 10 февраля. В большинстве муниципалитетов республики пройдет всероссийская массовая гонка «Лыжня России». В Усинске, Карткиросском и Троицко-Печорском районах на старт выйдут 11 февраля.